Ты не обижайся. Так рядом поставь. Ой, красоточка моя. Да, смотрю. Улыбнись только, потому что ты не очень похожа. Вот теперь похожа. Это что за Мона Лиза? У него вот такая улыбка. Пытался тут тени нарисовать. Да, у меня тут тени, свет, не свет. Так старался. На, держи. Все, смотри. Вот видно, что... Не, ну похож чуть-чуть. Тебе похоже. Нормально. Он еще Ну, он успокаивать же будет. Дома висеть. успокаивает. Вот такой Зеленый ярко-зеленый. фон, да. Такой ярко-зеленый фон успокаивает. Не знаю, я слышал, что зеленый фон Ну, не успокаивает. такой Я оттенок. нарисовал. Вот наша семейка. Ну прям копия.